Уже сегодня 8 марта, и Настя уже ждет от меня подарок. Но вместо этого я решил ее пранкануть. Я пришел в цветочный магазин и купил для нее букетик, который набрызгал чихательным спреем из магазина приколов. Теперь, если понюхать эти цветочки вместо запаха, Настя 30 раз чихнет. Но думаю, ей понравится. Прямо сейчас я покажу ее реакцию, но перед этим хочу признаться, что этот букетик обошелся мне крайне выгодно, потому что сегодня альфа-пятница, и я платил его альфа-картой. Ты тоже можешь купить цветочки 8 марта, оплатить альфа-картой и получить до 100% кэшбэка обратно. Если покупка в любом цветочном магазине до 1000 рублей, то вернется 100% кэшбэка. А если цена покупки превысила 1000 рублей, то вернется это же 1000. Этот букетик тебе. О, это же мои любимые. Почему я... Что ты с ними сделал? А, походу сработало!